Давайте вместе все дадим 10-секундный обратный отсчет. Итак, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вот это да! Самый лучший лагерь на земле. Он знаком давно уже и тебе, и мне. Невелик он для России, даже слишком мал. Сотни раз других красивее расчется не стал. Этот лагерь не похожий ни на что вокруг. Улыбается вожатый и за 5 минут помогает он ребенку верить в чудеса. Раскрываются таланты прямо на глазах. Не мешаю? Нет. яркий, самый Это мой вожатый Артем. красивый пойдет за гряды 4-й смены Вот, 2023 это Артем. Что ты не мой лакушок, а я не твой Андрейка. Что у любви у нашей села батарейка. Это наша, я забыла, воспитательница. Вожатая Арина. Вот. Она передает тебе привет. Что ты не мой лакушок, а я не твой Андрейка. Что у любви у нашей села батарейка. Я тосковал по тебе, минуты расставания. Ты возвращалась ко мне.